Ом Ти пром найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Безумие! Шольц комментирует высказывание и заявление нашего президента. Шольц, который проиграл выборы с треском, который в принципе занимает должность, завтра и нету Шольца уровень поддержки Путина невозможно сравнить с уровнем поддержки ни одного лидера так называемых вот этих 50 кретинов, объединившихся в войне с Россией. Макрон, да неизвестно сколько он еще возглавляет теперь какую? Третью по популярности партию, да, даже не вторую во Франции. Макрон вообще о чем? Макрон узурпатор. Он узурпировал власть во Франции, народ его ненавидит. Ему есть что сказать? Чего? Хочет послать французских солдат? Ну, я вам показывал, как называют ребята 55-й. Если раньше мы на немцев охотились, фрицев долбили, то теперь французов. Но только французы, ну, совсем хилые. Тоже мне, бояки. Последние приличные французы остались на поле Бородино. Больше говорить не о чем. Ну слава Богу, якщо всі для них не є якоїсь загрози, то нащо знову говорити про, наприклад, переписання ядерної доктрини? Якщо всі вони слабкі, і ви їх можете здолати за що там, два-три тижні? Окей, пощастило, і виживуть разом із путіним хіба що росіяни? Щоправда, виживуть далеко не всі, бо і москалі москалям готують пастку, точніше, табори. От, прям як у сталінські часи, от прям гулаги пропаганда прям сама аплодує свої ж ідеї переслідування незгодних та пошук ворогів народу. А ми що? А ми декої з вами плясуємо, бо нам геть не принципово, як саме яким чином вони будуть нищити одне одного. А чим менше росіян, тим краще нам. тема о том, что нам нужно возродить смерш, и, и даже я, наверное, в каких-нибудь эфирах говорил про то, что вот смерш, конечно, это здорово, смерш это вот уместно. Знаете, что я вам скажу? Я покаюсь. Вот был неправ. Какой нам смерш? Ну какой смерш? Нам бы вот хотя бы какие-нибудь элементы, извините меня, может, кого ранят, ГУЛАГа. Вот опыт ГУЛАГа, может быть, освоить. Но ГУЛАГа не в том смысле, как Александр Саич Солженицын писал свою бессмертную книгу, а ГУЛАГа как некоего масштабного проекта. Главное управление лагерей, колоссальная система, невероятно эффективная, сложная, которая умудрялась перелопачивать такое количество народу, держать под контролем, использовать их как рабочую силу, строить фантастические промышленные объекты, которыми до сих пор мы, вот как страна, как наследники пользуемся, а также те, кто умудрился их приватизировать, тоже до сих пор пользуются. Вот, может быть, там имеет смысл, в общем, как так вот, вот, вот посмотреть на опыт, как должно быть, режим какой должен быть, система контроля, отбор персонала. Работа сотрудниками і так далі, і тому подібне. Так, і ніхто не каже, що гулаги ще й асоціюються із мільйонами загиблих там. Але яка різниця, якщо на полі бою вже загинуло понад мільйон Росіян, їх ніхто не рахує, то хто буде проводити ревізію тих концтаборів? Ну і в Росії друзі восени хочуть заборонити політичні ток-шоу. Уявляйте собі на біржу труда одразу можуть відправитися і Кабєєва, і Соловйов, і Сіманян, і всі-всі-всі їхні гості і друзі. Чому спитаєте ви? Бо там виявляється, планують заборонити сатанізм. А що ще в Росії рахується і схоже прямим проявом на сатанізм? Як не саме їхні телебачення, і тим паче політичні ток-шоу. есть мне принесла сегодня лента. Не, не про хутор, а про нас с вами. У нас уже стала доброй с вами традиция обсуждения юридических тонкостей, законов. Ну, некому больше в родимой стране этим, видимо, заниматься. Куда деваются миллионы дипломированных юристов, <coughs> не берусь судить. Окей, значит, газеты извещают о том, что Возможно, осенью э, сатанизм будет объявлен экстремизмом и, соответственно, запрещен. Прекрасно, я считаю. Кто был бы против, да? Люциферу бой. Um, Про головне. И об этом тоже нужно говорить. Итак, сегодня произошло несколько важных событий, в частности, Z-военкоры, в частности, телеграм-канал 13 который ведет российский Z-блогер Евгений Гузенко и провоенный телеграм-канал «Осведомитель» сообщили о том, что дружественным огнем был сбит под Анапа вертолет К-29 ВКС РФ. Сообщается о том, что в результате комбинированной атаки беков без экипажных катеров а также дронов, был поднят в воздух российский вертолет К-29 и российский же панцирь, система российская ПВО панцирь сбила его по ошибке, поскольку не сработала система свой Чужой. Об этом сообщает телеграм-канал российский 13. -й». Эту же версию поддержали авторы ряда других провоенных Z-каналов. Ключевая причина заключается в том, что из-за комбинированной атаки без экипажных катеров, а также дронов, российская система ПВО не разобралась. Кто в этой ситуации свой, а кто чужой. В результате инцидента погиб весь экипаж К-29, 4 человека. Траурный пост также выложил один из самых известных российских провоенных каналов Fighter Bomber, который ведет капитан ВКС РФ Илья Туманов. Он сообщил о том, что для того, чтобы отбиться от безэкипажных катеров, надо поднимать вертолеты. Чтобы отбиться от сотни БПЛА, нужно уничтожать военные цели в воздухе. А с одно с другим у нас не дружит. Тактика была ожидаема. Как видим, результат уже налицо. Также сегодня российские СМИ Министерства обороны сообщили о том, что сегодня была проведена самая масштабная атака дронами по территории Российской Федерации и оккупированного Крыма. Всего было запущено, как утверждают Минобороны РФ, как минимум 114 беспилотников и 6 безэкипажных катеров. Все дроны по версии Министерства обороны РФ, естественно, были перехвачены и уничтожены. Тем не менее, самой массированной атаке был подвергнут Краснодарский край. Там сбили 43 беспилотника, сообщают оккупанты. Губернатор региона Кондратьев также отметил, что была повреждена котельная рядом с автовокзалом Южный. Кроме того, дроны сбивались в Темрюкском, Ейском районах Краснодарского края. В Ейске целью был военный аэродром. Спутниковые снимки уже подтвердили возгорание и поражение на территории 726-го учебного центра ПВО. Предполагается, что оттуда запускают по Украине беспилотники типа шахет. Еще один беспилотник был сбит над Волгоградской областью, сообщает Министерство обороны. Также атаке подверглась Адыгея, сообщается о прилетах в Тахмукайском Тах, районе, в частности, поселках Новый, Яблоновский и Казет. И 70 беспилотников самая большая: волна атаковали аннексированный и Крым. Также э, Крым атаковали 6 безэкипажных. Катеров. генштаб Воржоних Сил Украины заявил об успешной атаке по чотирьом російським нефтеперерабатывающим заводам: Афіпському, ільському, Краснодарському і Астраханському. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.